Субтомка. Пользуется популярностью не только у местного населения, но и далеко за пределами э, Таиланда. В частности, на нашей кухне. А все благодаря тому, что он очень вкусен, полезен и очень легко готовится. Сочетание нежного вкуса кокосового молока просто идеально с остротой чили. И я так думаю, что нам стоит начать приготовление. Больше того, я, э, залюбки навчусь у тебя и буду э, хвалиться перед подружками. Для этого расскажи мне, что и каких ингредиентов нам для этого понадобится. Ну, конечно, мы уже проговорили о том, что там участвует э, кокосовое молоко и перец чили. Кроме этого, э, традиционные для тайской кухни ингредиенты, как то имбирь и э, лимонграсс. Э, также мы возьмем несколько креветок, хвостов, э, гребешков, несколько шампиньонов свежих, куриный бульон, ранее э, приготовленный, карри-паста и э, рыбный соус. Ну вот, собственно, и весь перечень. Ну и о, в конце мы будем использовать как о, приятное добавление к вкусу о, свежий кориандр, то есть кинзу. Скажи, а сколько по часу надо нам? 10 минут. Ой, круто! Давай, скорее всего, приступать. Быстро, с помощью нашей восхитительной многофункциональной плиты разогреваем вот этот прекрасный сотейник до нужной там нам температуры, наливаем туда обычное растительное масло в очень небольшом количестве. И э, пока разогревается сотейник с маслом, мы можем э, с тобою вместе почистить грибы, шампиньоны. Угу. Лекция правильно работы расскажи. Э, ну, сначала мы срезаем темные э, с ножки. Так. И э, затем просто вот так вот прижимая пальцами, как э, вареную морковь, угу. счищаем со шляпки верхний слой. О, ты знаешь, а я раньше как-то не особо чистила мыла гарно грибы и все черненькие просто срезала и все. А вот в том том-то и дело, что шампиньоны э, на лучше все-таки чистить, чем угу. э, мыть, так как э, после соприкосновения с водой они очень быстро темнеют и за счет нежности э, своей э, напитывают воду, что не очень хорошо э, в приготовлении шампиньонов. Охану бачи ще одна е, відома, невідома мені річ відкривається завдяки твоєму навчанню. Після того, як ми їх почистили, нам нужно їх нарізати на дольки. Угу. Пока я буду чистить креветки uh -huh. ты вот как мы нарезали шампиньоны uh -huh. такими же дольками нарежь пожалуйста гребешков так очень люблю этот моллюск очень нежный характерный по вкусу прекрасные из него выходят закуски он отлично подойдет как в салаты так и в супы и вот мне очень нравится он именно в этом супе uh -huh. очень здорово и что, их туда и сразу кидать? А, да, добавляй смело к шампиньонам. Так. Mm -hmm. Мы еще чуть-чуть добавим масла. Буквально одну столовую ложку, не больше. Mm -hmm. Сделаем небольшие надрезы и удалим э, темные жгутики, mm -hmm. которые идут вдоль спины. Креветки. Надо крупно порезать. Ну, буквально на две части. Угу. Если они крупнее, то на три части. Ну, довольно крупными кусками и добавить ко всему этому. Так, так увеличим немного температуру, чтобы у нас процесс пошел интенсивней. Тем временем мы очистим корень имбиря так. от шкурки. Нарезаем буквально 3-4 тонких ломтика. И их крошим. По возможности очень мелко. Мы добавим также уже э, несколько листьев э, лайма. Ага. Немного перемешаем. И сейчас мы добавим э, корепасту. Сколько вот добавлять? одну хорошую чайную ложку. Ага. То есть карри паста это, соответственно, паста на основе э, кари приправы да. и овощей э, с добавками разных э, жидких приправ. Например, и вот. уксус в первую очередь. И мы можем это сделать даже вот такими вот кусочками. Можно мелко, но это довольно эстетично. И мы его добавляем туда в частности. А э, наш лимонграсс мы можем просто надломать чтобы потом э, целый стебель удалить сразу. Добавляем сюда же и перемешиваем. Теперь мы добавим немного, ну а точнее 100 грамм куриного бульона, uh -huh. доведем его до кипения. Небольшая щепотка, ну, эквивалент половины чайной ложки тростникового сахара. Угу. Один из главных ингредиентов тайской кухни кокосовое молоко. И самый главный ингредиент, я считаю, этого супа. А сколько мы выливаем его? 200 грамм. Угу. Приготовлении готовлении большего количества порций пропорции остальных ингредиентов важно сохранить, а кокосового молока можно постепенно уменьшать, увеличивая пропорцию э, куриного бульона. Сколько нам по часу треба засекать, чтобы супчик будет готовый? А, по большому счету, нам важно, чтобы он только дошел до кипения. Тем временем мы его подзаправим немного солью. Так. И в обязательном порядке нам нужно добавить немного, буквально на кончике чайной ложки, рыбного соуса, так как он очень интенсивный. А если, например, я не нашла такого рыбного соуса, чем можно заменить? А, можно немножечко схитрить. Либо приобрести устричный соус, так. он тоже встречается в супермаркетах чаще, чем рыбный. Либо же тогда нужно взять какую-нибудь такую маринованную рыбку и смешать его в равные пропорции с медом и соевым соусом. Я предварительно попробую на заправку этот суп. Нет, ты будешь просто в восторге. Это просто прекрасный суп. Я его очень люблю, как готовить, так и есть. Я готова до дегустации. Ну, а мы как раз таки готовы к подаче. Мы предварительно э, удалим э, ненужные ингредиенты, как то листья лайма и лимонграсс. Лимонграсс. Да. У -у -у -у. Так. Знаешь, я здивована кольором, потому что он такой белый, насыщенный, какой-то вершковый, кажется, что это что-то такое очень что приятное на смак. В обязательном порядке несколько листиков молодой кинзы. И вот Юля, наш второй шедевр тайской кухни под названием суп том кха готов. Ну что, Юля, я считаю, что можно смело пробовать этот тайский суп, как бы ты ни боялась, что он будет острым. И я уверяю тебя заранее, что он очень вкусный. Так, я ж так, чтобы захопить одразу несколько компонентов. Так. Абсолютно необычайный смак. Действительно, какая-то -э солодкость от молока. Абсолютно пікантна нутка Чілі. І ти знаєш, і оцей карнавал смаку у роті відправляє мене не просто в Таїланд, а у справжній парадіс. Я в екстазі. Суп томпха розігрійте сотейник з рослинною олією. Почистіть та наріжте печериці, грибенці, креветки, імбир та покладіть у сотейник. Додайте листя лайму, керіпасту. Перець чилі та лимонграс. Усі інгредієнти ретельно перемішайте, влийте бульйон, доведіть до кипіння. Далі додайте цукор, кокосове молоко, сіль, рибний соус та знову доведіть до кипіння. При подачі декоруйте суп гілочкою коріандру.